Швидко та впевнено. Телефон 466 101. Якби ми жили у фантастичному світі, квіти б росли в повітрі. Люди летали бы, як птахи, а нашу сегодняшнюю героиню называл бы Эльфина. Привет, меня зовут Лиза Чернота. Я учусь в школе коллегиум. Я люблю кататься на роликах, на лыжах. Я люблю готовить. Самое легко мне делается это салат. Сначала надо резать цибулю. Нарезать огурец. Я нарезаю помидор. А теперь я нарезаю петрушку. Осталось соль и майонез. Ну вот и все, мой салат готов. Я люблю математику и больше всего люблю решать примеры. Вот 26 на 2 это будет 50, 52. 20 на 3 это 60. Мне нравится делать квиллинг. Для меня это легко. Надо сначала научиться крутить, а потом что-то делать из этих бумажек. Я сделала из квиллинга такую картину. Я не знаю, как она называется, я еще не придумала. Но мне очень нравится. Мама говорит, что очень красиво. Еще я люблю делать из глины вот такие вот ну формочки, и звездочки, и сердечки. Я люблю читать книжки. Самая любимая моя книжка – это «Принцесса цирк». Я, когда читаю эту книжку, я даже представляю, что я принцесса, и и думаю так же самое, что я читаю, я думаю, что это я. И у меня есть еще кошка Лила. Она любит очень э, кусаться, но она добрая. Коли тебе запитають, який ти, ти відповіси: ну, не знаю, нормальний. Але якщо про це запитати в твоїх друзів, ти дізнаєшся про себе набагато більше. Ось і ми друзяки лізі! Мы с Лизой дружим 9 лет. Мы с Лизой играли в игру История Робинзона в семьдесят два, и нам очень захотелось э, создать нашу карту. Например, как мы бы, когда мы решили, э, за нашим магазином есть собачки, и мы назвали это пляжем Робинзоном. А там у нас на фонтане э, есть тихая лагуна. Э, я расскажу немножко другую историю. Когда Лиза шла ну, куда-то, и к ней полез мальчик, и он к ней приставал. Потом пришел я и сказал, чего ты к ней пристаешь? А он сказал, не твое дело. Потом он меня толкнул, я его толкнул, он что-то там Лизе сделал, и я его, э, дал ему сдачи из-за Лизы. Потом он побежал куда-то, и я провел Лизу домой, э, чтобы она не боялась. Мы любим играть. В и в пионербол. Ну, да. Она очень любит играть в футбол, особенно, когда в команде есть девочки. У Лизы хороший характер, она добрая, милая, всегда поможет. Она добрая, жить радостно, все время поможет в минуту. И она все время будет с тобой играть, потому что она знает, что таких друзей, как мы, мы не очень много. Я бы хотела с Лизой дружить до конца своих дней. Натхнення приходить тільки тоді, коли ми працюємо над своїм талантом. Щоб досягти високих результатів, потрібно дуже багато і наполегливо працювати. Моя фішка – це листичний танці. Я займаюсь листичним танцями в студії Аміра. дитячій категорії Даліо. Мне сложнее всего делать на танце это растяжка. Потому что я, ну, я э, хорошо растягиваюсь, но и бывает э, иногда э, плохо растягиваюсь. Легче всего мне дается это э, движение, на, которое надо делать бедрами и, или плечами или головой. И я, пока, пока была на танцах, я научилась держать осанку э, красиво. Я с детства очень хорошо танцую. И все говорили, что меня отправили в восточную танцу. Но сначала мы не хотели идти, но потом, когда моя подушка меня подтянула к этим танцам, ну и я начала танцевать. Э, надо тренироваться э, каждый день, не пропускать занятия, а если у тебя не выходит, можно и брать туда по дополнительные занятия. Я думаю, что когда я вырасту, хочу я стать э, учительницей восточных танцев, потому что мне очень эти танцы нравятся. Да. Я уже там выступала, э, выступала на фестивале Золотой песок» и получила грамоту. В Киеве я выступала на международном фестивале «Одни и получила второе место и медаль. Вот она. Я вдохновляет моя учительница по восточных танцам. Я очень хочу танцевать как кода. Моего учительница зовут Альмида. Могу сказать, что Лиза очень талантливая, и я сразу же заметила этот талант, когда она пришла только. И кроме таланта Лиза огромная трудоспособность, то есть она трудолюбила. Вот это ее выручает. Но она сладный ребенок, она очень быстро схватывает. У нее талант не только воспроизводит, то, что она увидела, но и вот быстро как-то это делает, быстро. Якщо тобі є на кого покластися, можеш планувати все що завгодно. Тому що в справжній команді будь-яка серйозна справа під силу. А ось і я, бабуся лізи. Ліза дуже добра чуйна дівчинка. Вона старається в навчанні, вона дуже добре і гарно вміє танцювати. Ліза допомагає мамі, допомагає мені, допомагає друзям. Вона має багато друзів і в школі, і вдома. Ще Будучи маленькою дівчинкою, вона вже танцювала. Вона мала якусь. Прихильність до цих танців, вона любила їх, і, побачивши це, ми її віддали на ці танці. Лізочка дуже старається на танцях. Ну, ви знаєте, я дуже рада, що ліза, що Лізи це виходить, що вона так любить танцювати. І я, звісно, бажаю їй всього найкращого, щоб вона добила своєї цілі, яку вона поставила перед собою. Ну, і хочу, щоб вона була людиною з великої літери. Нас яскрава особистість, і всі ми маємо свій погляд на те, що відбувається навколо нас. Я міста стати вчительницею восточних танців. Вітаю закінчити школу на золоту медаль. Ні, більше в житті радість, приносить, для нас що я... что у меня есть друзья, у меня есть семья, у меня все, ну, со мной все дружат, меня все любят. Счастливый человек это когда есть, есть, все люди, которые могут тебе помочь, которые с тобой ну, помогут в трудную минуту. главное, чтобы была в жизни семья, чтобы ты был умный и чтобы тебя... Ну, никто тебе про тебя не говорил такое, все люди, чтобы не говорили про тебя, что ты такой-то, такой-то плохой. Швидко и впевнено. Телефон 466-101.